В Караганде ищут мать двухмесячного ребенка. Ночью в подъезде на окраине города нашли девочку. Неизвестные постучали в первую квартиру и скрылись. Им постучались. Жена Стаса еще не спала. Она слышала стук, сама открывает и закричала. Стас в этот момент спал. Он оделся и выбежал, никого не видел. Нет, она не плакала. Она спала. Потом врачи приехали, и полиция. Все произошло в полночь. Малышка была закутана в теплый конверт. Одежда чистая и ухоженная. Найденыш переполошил весь подъезд. Жильцы сразу же вызвали полицию и скорую помощь. Особо заботливые даже напоили малышку молоком. После опросов девочку забрали в больницу. Чувствует она себя хорошо. Очевидцы рассказывают, что ребенок очень спокойный. Полиция сейчас ищет мать младенца, опрашивает акушеров и участковых медиков. Дело завели по статье «Оставление в опасности».